Мы мучимся над мелкими, никому не нужными проблемами. Мы тратим наши мысли и чувства впустую. Мы от рождения смотрим себе под ноги, только под ноги. Помните, как с детства нас учат? Смотри себе под ноги, смотри, не упади. Мы умираем, так ничего и не поняв, кто мы и зачем мы здесь. А внутри нас где-то глубоко живет одно стремление – туда, ввысь, домой, в тот далекий мир, откуда мы пришли, где живут такие же люди, как и мы. Только они дома и счастливы. Мне даже кажется, что они иногда думают о нас, и нас очень жаль. Вспомните, у вас не было такого чувства, что кто-то жалеет вас и ждет? Почему влюбленные смотрят на звезды? Почему их так привлекает небо? И оно распахивается перед ними, как у двери в бесконечный знакомый мир. Почему нам с детства снятся чувства полета, а потом, к старости, нам снятся, что мы падаем вниз, стремительно падаем? Оу, это чувство ужасно! Но вам это еще, очевидно, не снилось. Почему во сне мы говорим на языках нам неизвестны, совершенно свободно? Почему мы видим явственно удивительные ландшафты, знакомые нам, которых мы никогда не видели наяву? Почему? А чувства такие необыкновенные, яркие, горячие, которые мы забываем в нем. Вам не удавалось узнавать людей? Узнавать, когда в них знакомых? По одному движению, по запаху. А слова, обращенные к нам, которых никто не сказал. Нас зовут, просят о помощи, предупреждают об опасности. Десятки, сотни голосов. Откуда? Они у нас в крови. Если бы всего этого не было, о, если бы не было, разве стоило бы жить такую короткую жизнь? Короткую, как мгновение, но за одну эту короткую жизнь мы умираем и рождаемся. За многих других людей. Что это? Скажите! Это фантазии, но они больше, чем целая жизнь. Зачем мы их убиваем? Ведь для чего-то они живут в нас. Посмотрите на людей. Разве бы они стали обижать друг друга, мучить, если бы знали об этом? О, если бы они знали, что они единое целое! Если бы они помнили, что у них такая короткая жизнь. Если бы они угадали свое желание увидеть этот далекий мир. Все наши несчастья, они коротковременны. Наши дети, внуки, правнуки, они поймут это. Они отбросят все мелкое. Поверьте, они будут любить друг друга. А своим детям они будут говорить: не смотри под ноги. Подними голову.